часть. Извиняюсь, что в первой части мы не попрощались, потому что у кое-кого-то планшет разрядился. И мы будем смотреть последнее, и мы на чем остановились? Распаковки прекрасненьких. Такие красивые. Давай сначала посмотрим. Тут написано Monster High. Как всегда. Набор подвесок для браслетов. Здесь черепок Monster High. Ну, герб. Да. И молния. И молния. Сзади просто черепок и всякое написано. Да. И сейчас мы рассмотрением, всякое такое. Сейчас мы распаковываем. Распаковываем. А мы зырим, как наши хозяйки распакуют. Ага. Черт. Придется еще ножницами, что ли? Или нет? Ты держи камеру, нет, а я буду... Подожди, не надо. Танечка. Я тебе не дам. Так, тут у нас Валерка прибежал. Да хватит, ты лучше бы показывала. Ты наш хороший котик. Короче, вот, давай. Клич. Линч, да. Офигеть. Да, и там еще бардак прикольный. Так. Валера, не мешайся со своим хвостом. Сейчас мы сделаем это все краями. Краями не получается. Не, все получилось. Только она подцепилась. Лена пытается зубами. Ладно, потом оторвем. Да. Сейчас прицепим. Где она? Разломалась. Нет, давай я помогу тебе хотя бы. Нет. Давай, я помогу тебе. Мне все нормально. Я буду помогать Линчу. И точка. И дочка. Так. С какой стороны? Так. Вот такой вот брелочек. Я его сделала. Я мастер, просто мастер. На все руки. Вот такое вот сердечко. Ой. Аленькое. Алое сердце. И здесь колчочки черненькие. И я наконец-таки распаковала такой герб. Не герб, а... Тоже герб. А, да, герб. Monster High. Здесь На нем написано на английском Monster High. Да. Здесь черепок. Ну и сам герб. Да. Вот такой. Вот такие вот подвесочки. Вот. Не обращайся, там на звуки, там у нас гости. 25. И вот все наши распаковки. И еще на Да, колечко. И вот такие вот эти брелочки, такая заколочка и еще одна заколочка. И колечко. И колечко, да. Ну, всем пока. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Всем пока, кстати, подписывайтесь еще на мой канал ЛПС Котики. Всем пока, сухарики. И лайки ставьте. Закара.